телефон, который будет слабее, я просверлю дрелью. Начнем. Замеряем мощность первого телефона. Для этого в Телеграме находим специальный бот, где будем тестировать мощность телефонов. Заходим и начинаем там тестирование первого телефона. Он набирает там 6000 зайцев. Далее мы тестируем второй телефон. И сколько же соберет мощности он? Он собирает гораздо больше, 16 тысяч зайцев. Это значит, первый телефон я просверливаю дрелью, как я обещал. А сколько твой телефон способен набрать в этом боте? Напиши мощность своего телефона в комментарии.